канале Холодера, и это мое последнее видео. Вы что, реально подумали, что это мое последнее видео? Нет, конечно. И, кстати, не обращайте внимания на посторонние звуки. Это соседи делают ремонт. Поэтому... это не последнее видео. Вы что, ребятки? Да, вы что, поверили? Нет, конечно. Это ни в коем случае не последнее видео, а только следующее видео. Итак, всем привет! Вы на канале Холо у Адама. И сегодня у меня обзор на все мои ЛПС, но их мало. Не будем грустить. И давайте приступим к обзору. Итак, первый ЛПС это тот самый тигр, о котором я говорила в прошлом видео. Помните того тигра из Little Pet Shop? Да, это тот тигр. Я говорила же, что он у меня есть. Вот он. Тут надпись ЛПС. Вот. И вот такой вот он тигренок. Вот так вот. Он белый тигр с красными какими-то полосками. Вот. Такой вот тигренок миленький. Но это еще не самый милый, который у меня есть. Итак, приступаем к следующему ЛПС. Следующий ЛПС это Хаски. Угадайте, это девочка или мальчик? Девочка или мальчик? Девочка или мальчик? Конечно, девочка. Ну, не конечно. Ну, короче, девочка. Вот такая вот девочка, Хаски. Я ей сделала вот такой вот классненький жилетик. Вот. Тут у нее надпись ЛПС. Я не разбираюсь, новые или старые это коллекция, но вот такой вот значок. И почему-то, ну как бы я сама не знаю почему, но вот у этого ЛПС вот такой знак, а у предыдущего вот такой вот надпись. Ну тут как бы тоже надпись, но другая какая-то с лапкой. Так, вот. Не знаю, как по мне, она, ну, милая, но у меня есть еще милее. Вот так. Она с дырочкой на лапке. И у нее в некоторых местах немного слезла краска. Ну да ладно, это не помеха, и приступаем к следующему ЛПС. Итак, следующий ЛПС у меня щенок. Щенок. Вот такой вот щенок. Нет, это собака скорее. И почему-то мне кажется, что это дедушка. Не знаю. Потому что у него вот такая вот, как бородочка. И это тоже вот у этого ЛПС тоже вот такая лапка, как у предыдущей волчихи Хаски. Ну вот, короче. Такой вот щенок. Тоже. Короче, вот такой вот щенок. Он тоже с дырочкой. Вот, с дырочкой. Правда, на камеру кажется, что в ней что-то есть. Но в ней ничего нету. Никакого красного пятна, никакого. Ну да ладно. И приступаем к следующему ЛПС. И следующий ЛПС
Я вам немного вот дала подсказку. И что это? Кто это? Не знаете? Не знаете? Не знаете? Это пони. Вот такая вот пони лошадка. Ладно, вот такая вот пони. Это подделка. Да, но она достаточно красивая, вот. Такая вот. Такая вот. И мне еще нравится то, что у нее вот здесь вот такая вот черная, как будто бы вот на шейке черная шерсть. Ну ладно, приступаем. Приступаем к следующему ЛПС. А следующий ЛПС будет у нас вот это. Это кто? Не знаете? Ну да ладно. Не знаете, кто это? Итачма. Ай. Подставка. Это никто что? Да ладно. Это вот такой вот ЛПС. Вот такая вот кошечка. Вы думаете, это подделка? Потому что нету нигде надписи. Неправда. Вот на хвосте, не знаю, у нее надпись ЛПС. Классно, да? Классная? Я вам нравлюсь? Я вам нравлюсь? Нет? Ставьте лайк, если я вам нравлюсь. Ой. Эпик фейл. Нет. Как да. Эпик фейл. Эпик фейл. Не, наконец-то. Вот такая вот я. Если нравится, то подпишись-ка на канал. Поставь-ка лайк мне или ей. Мяу. Ладно, переходим к следующему. ЛПС. И следующий ЛПС будет я следующая, понятно? Я. Вот такая вот ЛПС-ка. Вернемся назад, наверное, да. Какие вы вкусные. Ладно. Вот такой вот ЛПС. И это ЛПС маленький. Сравним с предыдущим. Вот, видите? Это маленький ЛПСик. Вот такой вот ЛПСик. Мяу. Ладно. Вы хотите отдельное видео? Что? Пишите в комментариях. Внизу. В комментариях. Или не знаю где. Потому что у меня нету ни Инстаграма, ни ВК. Даже Твиттера. Да шучу. Ладно, Твиттера нету тоже. Ладно. Вот такая вот ЛПС-ка я. Точнее, она с дырочкой.
Поэтому переходим дальше. Какие же вы все-таки вкусные. И самый последний ЛПС. Вот такая вот няша. Она такая милая. Вот, просто не могу. Вот, вглядитесь в ее глаза. Твои глаза словно берега. Ладно. Вот такая вот няша. Мяу. Вот такая вот няша. Няша Раша. Но это подделку. Это подделка, да, ребят. К сожалению, это подделка, но она очень милая. Я бы даже с первого взгляда, вы думали, что это настоящее? Напишите в комментариях. Но это, к сожалению, подделка, но она очень красивая и няшная. Итак, это были все, к сожалению, ЛПС, но у меня возникла идея показать все. Раз дело зашло о ЛПС, то почему бы не затронуть чуть-чуть тему о куклах? Конечно, я уже не играю в них, они просто у меня лежат, но я решила снять для вас видео о них. Итак, я вам покажу 2 куклы, которые у меня есть. И причем эти куклы будут... И причем эти куклы будут маленькие, потому что ЛПС маленькие. Вот они, мои 2 куклы. Привет! Привет, привет! Привет! Привет, привет! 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 Нет, ты привет! Привет! Отойди! Привет! Всем привет! Я Эвелина. Эй, отойди! Всем привет! Я Эви. Отойди! Привет! У меня все хорошо. И мою хозяйку зовут Адара. Нет, отойди! Это ты отойди! Кому сказала? Мама! Кому сказала? Отойди! Это не твой канал. Ну и не твой. Отойди. Нет, ты отойди. Отойди, я кому сказала. Мама. Вот такие вот у меня куклы. Вот это первая кукла. Это, как вы узнали, это Эвелина. Ну, я ее так назвала. Вот такая вот куколка. У нее маленький размер пяток. И вот такая вот с короткой стрижкой у меня куколка. Всем привет! И вторая кукла вот такая, Эви. Она и по мультику Эви, и я ее захотела назвать по-настоящему, как в мультике. И у нее очень пышные волосы. Даже если вот у кукол поддельных, у них если вот долго держать волосы в заплетенном состоянии, они у них такие остаются. У Эви же они остаются, естественно, в таком положении, но чуть-чуть совсем. Вот. Видите, немного прогладить, и они почти ровные. Вот такая вот куколка. Я ее покупала в Финляндии. Кто не знает, это такая страна. Но она очень далеко от Казахстана. И вчера
Почему все это время не было видео? Потому что я уезжала в Астану провожать свою бабушку, во-первых. Во-вторых, мы ездили в гости в Астану. Еще одну. Короче, почему не было целой недели? Потому что мне мама не разрешила там снимать. Просто не разрешила. Поэтому целой недели не было видео. Но сегодня я дома. Наконец-то. Дома. Ладно. Вот такая вот классненькая. И я хочу прямо в видео заплести ей косичку. Интересно, хватит ли ей волос? Потому что она у меня появилась недавно, и я еще ни разу не заплетала ей никаких косичек. Ай, блин. Что-то я плохой парикмахер. Не могу даже косичку заплести. Ну, короче, вот такая вот маленькая косичка. И берем резинку. Такая маленькая. Я потому что использую, для плетения резинку. Иначе, человеческая резинка слишком большая для куклы. Вот такая вот. К сожалению, с той куклой так не получится. То есть заплести косичку. Короче, так себе. Что-то хоть получилось. Итак, давайте покажу вам всю кучку. Вот она, целая куча игрушек. И сейчас будет дождь. Дождь! Итак,